Вот так, короче, поставил скамеечки и крапивку вот так раскладываю. Будет она в баньке у меня сушиться аккуратненько. Здесь может еще перекладинки так, доски поставлю, чтобы еще накладывать побольше, чтобы было, потому что крапивы очень много. Сушить в бане самое, наверное, и чистое место, стерильное практически. Ну и печку всегда можно растопить, чуть-чуть ускорить процесс сушки.